Слухаем Люкс-ФМ. Розважальное радио Номер один. Давайте не забывать о том, что уже 21 день украинские войска находятся на территории Курского. Ой, вы считаете, Андрей Иванович? Да. Я считаю, потому что это позор. По части ракет 16 не в 16 а полениться, можно максимально издевательски относиться к Украине, но тот факт, что Подоляк заявил, что она существует и в ближайшее время будет запущена в сторону Крымского моста, конечно, заставляет нас собраться и относиться к этой новости максимально серьезно. Когда мы в очередной раз успешно сбиваем дроны, но, к сожалению, почему-то вот их вот фрагменты падают и вызывают пожары. Я просто хочу понять, кто за это отвечает. Як же я цього чекала? Російська пропаганда почала готувати своє населення до перемоги України. Зараз ви все почуєте і побачите на власні очі, особливо те, як возьмем Київ за три дня змінилася на у них все получиться. Ми і сходіть все время із того, що ми дожди і із того, що ми можемо проіграти. Якщо далі будуть такі ляпи, ми можемо проіграти. Здавалося б, за майже місяць курської операції пропаганда мала вже промити мізки росіянам і переконати їх, що все нормально, все під контролем. Але, мабуть, коли бойові дії йдуть не десь далеко, а вже прямо в твоїй країні, чи можливо навіть поблизу з твоїм домом, то вже якось не дуже довіряєш зомбоящику, і все частіше запитуєш. А чи точно все по плану? То що на Україні все плохо? Ми знаємо давно вже Тільки вчуття ніяк не рухнуть. То, что фронт вот-вот посыпется, тоже знаем. Только что он-то никак не сыплется. Люди это спрашивают. Спрашивают у меня. Я в меру сил своих отвечаю, но это отвечаю, а, не публично, и, б, основываясь на собственных представлениях. Значит, Зеленский, я не знаю, нюхает он, пьет, колется, или неважно. Вот. То, что он плохо кончит, это сомнений нет. Вопрос в том, когда он плохо кончит, Через місяць або через 10 лет. І второе, головне а он ефективно працює. Он ефективно забезпечує действия антируського, антиросійського київського режиму. Ефективно. І доказательств тому. Много. Які цікаві розмови, бачите, навіть Скабєєва не змогла йому заперечити і просто промовчала. Хоча зазвичай, якщо хтось говорить не по методичці, то вона перериває. Я против военных корреспондентов, это героическая тоже профессия, они рискуют реально но информационный эффект, информационный эффект стратегического значения не имеет. Ну, во-первых, имеет что-либо стратегическое значение или не имеет, могут оценить военачальники высшего ранга. А, а второе, пока ты не одержал полную победу над врагом, ты вообще не можешь сказать, что имеет стратегическое значение, а что не имеет. Вот когда ти победишь і на своїх условиях, тогда це можна буде оцінити. А поки вони добились ефекту, люди до сих пор не можуть зрозуміти, чому ми не можемо освободить територію Курської області. До речі, ви помітили, що російські пропагандисти все частіше почали публічно висловлювати невдоволення діям російської влади. Минулого разу це був Євстаф'єв, який висловився про недовіру до Путіна. Ну, навіть і я. С моей биографией, с моей генетикой. Начинаю нашему государству не доверять. Цього разу питання вже выникли и до министра вины Белоусова. Я бы хотел услышать и от Белоусова в глобальном стратегическом плане ответы на вопросы, которые от нас с вами требует народ. Он же уже насмехается. Ну, білоусов вам все рівно нічого правдивого не розкаже. Але якщо цікаво, то з останніх новин Україна взяла під контроль ще 5 квадратних кілометрів території Курщини. За добу сили оборони на окремих напрямках просунулися до 2 кілометрів. Повідомив головком Олександр Сирський. Пропагандист Федоров в прямому ефірі сказав, що це просто позор. Давайте не збувати том, що вже 21 день. Украинские войска находятся на территории Курского. Ой, вы считаете, Андрей Владимирович, да. Так, я я думаю, считаю, потому что это позор. Нет, вы считаете, Андрей Владимирович, я помню, сколько длится у нас СВО. Да, вы у нас, я еще вы у нап... у нас штатный счетовод. Да, вот. я еще раз напомню, Именно. что да. через 84 да. дня да. будет да. тысяча дней войны. Это тоже позор. Ну это это, это и мы ладно, Это С вашей главное. точки зрения лично, Андрей Владимирович, или это вам киевский товарищ? Это моя личная точка зрения, я потому что я помню. О том, какой была Великая Отечественная а война А вы 1400. помните, вы застали, вы воевали. У меня отец воевал. Извините. А. Тогда не говорите, что вы помните вот, о том, что вот у, у меня отец воевал, у меня отец Андрей Иванович, давайте вот, Пожалуйста, этот нарратив не надо. Ему было бы стыдно сегодня за то, что происходит, как работает наша армия. А а, такие значит, я, стыдными, я, я было. еще раз хочу сказать. Мы, к сожалению, опять в очередной раз живем иллюзиями в отношении Украины что там все разваливается и так далее. Извините, вот этот дрон поленица реактивный, который входит в серию уже, имеет дальность 560 километров, не реактивный дрон новой модели имеет дальность 2000 километров, который тоже уже запущен в серию и скоро будет наносить уже удары по нашим предприятиям на Урале. это самое, Ростов, Белгород, Курск, Ярославль, Саратов, Энгельс, это все, извините примеры того, что происходит. А ну, мы половина из города? того, что вы назвали, это осуществляют диверсанты местные. Какие, Тоже диверсанты? Какие диверсанты? Да такие. Какие? Да в, Ростов, в, в, в Саратове? Да такие же, как вы. В Хотите Саратове? правду, я вам отвечаю. А то стыдно -то. вам стало. В, в а что, там диверсанты. таких вот ждунов нету, что ли? В Или Саратове? в Крыму их нету? В Саратове диверсанты были. Да конечно. А что, вот. нету, есть? что ли? И пятая да? колонна, и ждуныши, и, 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 они, и они нанесли Так, удар, дальше что? Ну, будет вот это еще, что? Вот дальше поэтому, что? поэтому надо относиться серьезно к этому. А кто здесь вот не серьезно, серьезно Вы что предлагаете? В лагерь я, вы вы я... предлагаете собрать все вооруженные я... силы наши и катком, я предлагаю... как вот мой отец, когда в Берлинскую стену ехали, за сутки через Белоруссию, Польшу прошел и приехал в Берлин. Вы и... это предлагаете? И, и по дороге так. давить всех подряд. Вы это предлагаете? До тех пор, пока мы будем легкомысленно относиться к Украине... Читать, що ця страна, котрому завтра розвалиться і Де, хто про така і про цю парочку Норкіна і Трушкіна, але мені цікаво, вони і справді такі тупі і думають, що дрони ПРФ запускають якісь диверсанти. Чи вони за тупих тримають росіян? Напишіть у коментарях. Тим часом зливний бачок з вже розхвилювалася, що далекобійний український дрон-паляниця може прилетіти і до неї. Financial Times Утверждают, что дальнобойные удары по России поддерживают Лондон и Париж, но Вашингтон и Берлин якобы действительно категорически против. На этом фоне, на Украине, видимо, от отчаяния, сообщили, что разработали собственное дальнобойное оружие. Назвали его «Поляница». Существование этой «Поляницы» подтвердило Зеленский. В ВСУ сообщает, что бить «Поляница» может на 700 километров. По словам одного із создателей, ракета имеет твердотопливный ускоритель, реактивний двигатель Стоит чуть менше миллиона доларів. пишет уже Асошейтет Прес. Тої западне в Дервафе закончились, і Українці якоби придумали свою какую-то зброю. Українське ВПК і справді круто розвивається. Ви ж самі бачите, як наші дрони майже щодня вражають цілі на території РФ. Бачить це і росіяни, бо кількість цих ударів вже така, що приховати просто неможливо. Я от хочу, щоб у нас в країні була диктатура здравого смислу. Ну, ви мене простите, но на протяженні двох з половиною літ 3, почти трьох, ми говоримо о те, що на всіх російських воєнних аеродромах стояти железобетонні укриття, в яких знаходиться техніка. Мало того, что это помогает сделать невидимым, где что есть, но и также защищает. Скажите, пожалуйста, это уже наконец реализовано? Или у нас в стране мало железобетонных заводов? При этом напомню, что когда министр обороны Андрей Рымович Белоусов эту тему поднял, он сказал, что сейчас работы ведутся. Но судя по атакам на наши аэродромы, как-то недостаточно быстро. Так же, как вы меня просите, я человек не военный, я ни на что не претендую, но после лета 2022 года, когда появились хаммерсы и атаки пошли на наши склады, неужели никому не пришло в голову, что сейчас время, когда не надо все концентрировать в одном месте, что склады должны быть скорее разнесены? а не идет концентрация. Что таким образом, когда мы в очередной раз успешно сбиваем дроны, но, к сожалению, почему-то вот их вот фрагменты падают и вызывают пожары. Я просто хочу понять, кто за это отвечает. Вот сложно произвести аудит всех объектов, которые теоретически и практически являются объектом интереса наших врагов. И понимать, что по нефтебазам, особенно ходящих в зонах до полутора тысячи километров, заводы будут наносить удары. А скоро будуть на ще потужніші удари. Офіційно Україна не повідомляла жодних характеристик новітньої ракети дрона Паляниця. Але за словами авіаексперта Валерія Романенка, це не лише дрон Камікадзе, а й високоточна ракета з серйозною бойовою частиною. Вона здатна досягти швидкості до 400 км на годину та має вдосконалену систему наведення, що дозволяє з високою точністю вражати цілі. Эксперт также зазначає, что больший запас вибухівки по сравнению с иранским шахедом робить украинский дрон более эффективным. По части ракет 16, не в 16, полениться можно максимально издевательски относиться к Украине, но тот факт, что подаляк заявил, что она Существует и в ближайшее время будет запущена в сторону Крымского моста. конечно, заставляет нас собраться и относиться к этой новости максимально серьезно. С них станется, они и правда запустены. Ох же, й розхвилювалася. Оленька зливний бачок, мабуть, відчуває, що буде їм в сезон холодів дуже спекотно і її це не аби як дратує. Бо як ж то тільки паляниця, а у нас тут уже і балістика з'явилась. Принаймі президент Зеленський заявив про її успішне випробування. Зеленський сказав, у нас есть такая ракета баллистическая, полетит на 500 там, 700 километров. Если мы начинаем разбирать ракету, это у них был перед началом специальной военной операции проект оперативно-тактического комплекса Гром-2, Заявляло, что он полетит на 500 километров, но не хватало комплектующих. Ну то есть Ибо... есть такая ракета, называется а, она работ... Поляница. А... Не, Оля, Поляница – это ж дрон-ракета, а зараз мова про баллистичную такую, как ваши Искандеры. А, но Поляница как угодно ее называть, это Гром-2 был проект такой, который не работали, но из-за того, что не не хватало некоторых комплектующих, они его не завершили тогда. Но я думаю, сейчас немножко подработали и теперь они проверят очередную красную линию. А якщо полетить не натовська ракета, а полетить українська на такое, яка буде реакція Москви? Нова українська балістична ракета може вражати цілі на відстані в 600-700 кілометрів, заявив радник керівника офісу президента Михайло Подоляк. А я нагадаю, що до Москви від державного кордону України. плюс-минус 500 километров. По моим прикидкам логическим, делать ракету, которая не достает, не угрожает Москве, было бы нецелесообразно. Так что я предполагаю дальность 500-700 километров в этом, вот, в этом ракурсе. Насчет высокоточности, надежности, систем наведения – Жизнь покажет, как и покажет она, когда именно ракета будет готова. Если в самом деле речь идет о нескольких месяцах, это внушает оптимизм даже несколько ракет такого типа, если у них будут высокие э, боевые характеристики, а вот этого мы пока не знаем, можно на это лишь надеяться, э, дадут Украине новые возможности, в том числе новые возможности во всем, что касается поражения отдельных объектов, которые сейчас недоступны или почти недоступны, э, а также в качестве э, так называемого устрашения. Загалом аналітики вже говорять, що балістична ракета, яку створює Україна, стане відповіддю на російський іскандер. Варто зазначити, що такі складні ракетні технології мають лише кілька країн світу, включаючи США, Туреччину, Ізраїль, Індію, Північну, і Південну Корею, Китай та Росію. Тепер ж до цього списку може приєднатися і Україна. Найскладнішими завданнями є збереження секретності розробки, доведення її до стадії випробування і подальший розвиток. І незважаючи на усі труднощі, український ВПК справляється з цими викликами. Але й тут росіяни наступають на ті ж граблі і знову недооцінюють Україну. А дарма на фоні того, що американці кожний раз із себе... что мы вообще нигде ни при чем, мы за все хорошее против всего плохого, причем я уверен, это сейчас при этой администрации будет и при следующей. Но именно американцы же поддерживают тему сейчас, новую, которая только сейчас как элемент шантажа появилась в информационном пространстве, заявил это Зеленский. Новая тема звучит так, у Украины, у которой нет денег на зарплаты и пенсии, у Украины, у которой демилитаризация э, ВПК, не только в 22-м началась, еще в 91-м, когда все пилилось, продавалось, раздавалось, вдруг оказалось, ракета своя есть, которая на 500 километров летит, дрон поляныться, простите, появился, который летит. Мы же это все проходили. Британский надводный беспилотник, который атаковал Крымский мост был назван украинским. В качестве шоумена, который раскручивал, что это украинский дрон, был задействован Малюк, который начальник СБУ, террорист, который бегал и говорил, это мы изобрели, это наше, мы сейчас как запустим. Мы же сейчас видим ровно то же самое. И они используют и это в том числе как элемент шантажа. Нет. Це не шантаж, Це наш спосіб діяти, поки деякі з наших партнерів гальмують з рішеннями. Україна вже давно просить зняти заборону на використання західної зброї в тилу Росії, зокрема на ураження військових аеродромів. Володимир Зеленський заявляв, що для нашої держави не має бути жодного обмеження, оскільки такого обмеження немає у терористів. Глава офісу Зеленського Єрмак і міністра оборони України при цьому готовиться перелетіти Атлантику. И встретиться с представителями администрации Байдена. Речь о попытке убедить Белый дом, наконец, снять ограничения на удары американским оружием вглубь России. CNN со ссылкой на источники сообщает, что Меров и Ермак провезут в Вашингтон некий секретный перечень приоритетных целей в России, без ударов по которым Киеву будет сложно изменить ход войны. Речь о... Російських авіабазах, которые расположены в п'ятиста километрах от Украины. Ну и в Ленгле збросили маски, там заявили, что Украина хочет сохранить контроль над частью Курской области нашей с вами страны. До речі, про дозвіл бити західною зброєю в тилу ворога, говорили і на екстреному засіданні Ради України НАТО у Брюсселі. Перелік цілей, які передадуть наші високопосадовці американцям, має стати останньою спробою переконати Вашингтон скасувати обмеження на застосування зброї по території Росії. Головний кінь Кремля Лавров уже дуже обурюється з цього приводу. Глава Росії Лавров сходку європейських русофобів в Брюсселі назвав стає ли у Запада Хоч какие-то стоп-лінії вопрос ескалації передачі оружу, які в Лавров говорить відказався. Це сейчас действительно никому не известно, но Вашингтон и его сателлиты серьезно вознамерились нанести нашей стране поражение. Иногда появляется искушение все это представлять как очередное воплощение схемы, как, когда хвост виляет собакой. Зеленский постоянно что-то требует, и западные правительства, кто-то искренне желая помочь этому режиму. Кто-то уже через силу, с каждым разом они все больше и больше накачивают Украину современными вооружениями. И вот сейчас идет дискуссия о том, как эти вооружения применять. Но я хочу сказать только одно, что это не потому, что Зеленский их всех уже утомил и чем бы дитя не тешилась, лишь бы она не плакала. Нет. А насчет того, остались ли у них стоп-линии, не знаю дозвіл на далекобійні удари по РФ підтримує Велика Британія і Франція. Проте поки що проти виступають Сполучені Штати та Німеччина, оскільки стурбовані ризиком ескалації. Пише Financial Times. За інформацією газети, Лондон уже кілька місяців доводить Вашингтону, що Україні треба надати цей дозвіл, і навіть надіслав запит до США та Парижа з таким проханням. Закликав зняти обмеження на використання Україною західної зброї по території Росії і глава зовнішньополітичного відомства ЄС Жозеп Борель. Наверное, надо Борелю каким-нибудь образом объяснить, что это совершенно не смехотворно и все это максимально серьезно. Когда и если вы разрешите бить вглубь России, то ответ прилетит и вам, в том числе. То, когда я слышу про то, как западные карликовые государства рассказывают о том, что они разрешают бить по вглубь России. Вы знаете, вот вы показали сейчас статью Политико насчет победы насчет того, что Путин побеждает внутри Германии. Вы знаете, там русофоб, вот этот цитируемый вами Юлиан Наребки, это знаете, как это комментировал? Говорит, это создание Тюрингской Народной Республики. Я ви знаєте, я вважаю, що треба швидше уже заранее дати Тюринське народной республике право бить вглубь Германії, Польши, Чехії. Росіяни справді дуже налякані та бояться, що ракети дістануть не лише Білгород та Курск, на які їм начхати, прилетить потужно і по Москві, і по Санкт-Петербургу. І тоді розмови на РФ будуть зовсім інші. Вони зараз всі. доступные ресурсы будут использовать для того, чтобы свои цели достичь, ну, Почему цели? Каковы их цели. Это смена и в смена власти в России. Хорошо. И почему они тогда делают? Ее это максимальное медленно. ослабление. Это манилочка, какая-то. Почему власти они досищаешь. делают это медленнее? Деньги выделяются в меньших объемах, если вот-вот эта цель как бы она становится все ближе и ближе, надо же тогда давить. Послушайте, мы слышим о том, что они медленнее, что они хуже, что они устали все последние годы. Я могу перечислить каждого, кто есть, кто это говорил, кроме меня, кстати. Каждый говорил. И вы говорили, а. и вы, Иван Сергеевич, так это все правда. Все время нет, это неправда. К так. сожалению, они продолжают. Вопрос. Если у нас в Москве рассчитывают на победу, то последнее, на что нужно надеяться, это то, на, на то, что противник день. перестанет поддерживать мы Украину. Так мы, мы так и это говорим. последнее, на что С стоит рассчитывать. Да. Ослабить Россию. А параметры кто-нибудь написал ослабление? В чем? Где? количественно, качественно, что должно у России пропасть, чтобы Тысячи она... российских солдат и офицеров, которые теряют жизни. Чтобы она пропала, да, и вместо этого придет десятки Экономические тысяч. Экономический ущерб, а, который наносится постоянными ударами, дронами, да, ракетами да, да, и ой, бомбами. Ведь, я умоляю, какой Все экономический Все верно, в цифрах, вообще. пожалуйста, а потом, Смотрите. достигли цели или нет? Я, Пускай, я, пожалуйста. я, я сейчас... Любой, любой да, каждый... А можно, пожалуйста, пожалуйста, втроем и солдат, в этой для студии для не разговаривать? Для противника Ой, як же ж мені подобається цей жабогадюкінг в такі моменти випадково, а можливо і ні, і правда озвучується. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді. дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.